специально для конкурса памяти Юрия Хоя. Ты назначила встречу, ты сказала приду. Я от радости думал, что с ума сойду. Я в назначенный день прискакал, как олень. Вот стою и жду. Вот проходит час, а вот проходит второй. Как назло дождь пошел, мне хоть волком вой. Все не нравится мне, я прикинул в уме. Я остался в дерьме. Все равно я с надеждой стою. Потому что тебя я люблю. Я стою с надеждой увидеть нежность твою. А мне начхать на эти дожди. Только ты, прошу, приходи. Если чем обидел, прости, ну скорей приходи. А вот и град забомбил, он стегал мою плоть. Было хорошо, а теперь умри хоть. Я природный стёб игнорировал, чтоб ты пришла наконец. Мне плевали в лицо, брызги из-под машин. На меня чернозём вылетал из-под шин. Я стою один, как дурак и кретин. Всё тебе как здесь. Подождать мне, конечно, не влом. Но зачем же такой облом? А ты представить не можешь, как я об этой встрече мечтал. Объясни я потом ничего, всё равно я их не пойму. Мне плевать на них, ведь я тебя ждал. Все понятно, короче, я тебя не дождусь. Ладно, завтра, подруга, я с тобой разберусь. А сейчас я возьму пузырь и напьюсь. Не пришла твоя кость. А ведь если б пришла, было все ништяк. Сука зло берет, и я прождал, как дурак. Из мозгов не выходит такой вот подляк. В голове говорят, а ну чувиха, ну погоди. Теперь можешь не приходи, а тут и так херово, да и дождь этот подвод достал. А я достану пять косарей, а выпью водки, чтоб было бодрей. А хоть и сука ты, но я все равно тебя ждал. Все равно тебя же.